Цены так на это... контракты. Да, Раз да, вот да. уже такие безумные ставки на заключение контракта, значит на меньшую сумму желающие кончились. Татьяна Николаевна, предположим проходит год-два, а территория максимально обезлюдила, экономика окончательно подорвана. Угу. А дальше что? Сложно сказать. Я не знаю, считает ли кто-то это. Я констатирую просто, что вот э, Ну, даже То есть в это называется вообще пирова, на пирова Победа. Выиграют исключительно Китай и прочие, кто в войне не участвовал. Дорогие друзья, приветствую вас на моем канале. С вами Тарас Березовец. Сегодня понедельник, 30 сентября 2024 года сегодня сделаем обещанный общий анализ итогов визита президента Зеленского в Соединенные Штаты Америки, результаты его переговоров с действующим главой Белого дома Джо Байденом, вице-президенткой Камалой Харрис и э, бывшим президентом США кандидатом от Республиканской партии Дональдом Трампом, поговорим также об обмене ударами, которыми обменялись Украина и Россия сегодня. Ночью одна из самых массированных атак была осуществлена по российским военным объектам. В свою очередь противник атаковал сегодня Украину значительным количеством дронов. Глава офиса президента Украины Ермак заявил о том, что отдельное положение плана победы... Зеленского будут обнародованы, однако часть этих положений придется засекретить, как он заявил, для того, чтобы некоторые детали этого плана не стали достоянием нашего противника. И, наконец, влиятельное издание британское The Economist вышло с статьей, которая называется ⁇ Война идет плохо, Украина и ее союзники должны изменить ⁇ курс. Статья эта вышла как раз накануне выходных, и тем не менее ее широко комментируют как международные, так и украинские СМИ. Друзья, об этом поговорим далее. Начнем с новости о том, что Украина накануне выпустила по военным объектам на территории Российской Федерации очередное рекордное количество беспилотников, 125 беспилотников, которые атаковали сразу 8 российских областей, больше всего досталось в Волгоградской области. Это официальная информация Минобороны РФ. Понятно, мы можем доверять ей с большой долей скепсиса. Тем не менее, она утверждает, что 67 дронов атаковали Волгоградскую область, Ростовскую 18, Белгородскую 17, Воронежскую 17, Брянскую 1, Курскую 1, Краснодарский край 1, Акватория Азовского моря 3. Также представители Генштаба вооруженных сил Украины подтвердили атаку, в частности, на территории Волгоградской области, как сообщили, был атакован один из российских военных объектов, склад, где находится прибывший эшелон с иранскими ракетами. Об этом заявили в Генеральном штабе Вооруженных сил Украины. Однако впоследствии Радио Свобода, которая изучила спутниковый снимок объекта, пришло к выводу, что склад, который был атакован, не пострадал. В действительности информация, очевидно, будет уточняться в дальнейшем. Однако на сегодняшний день мы имеем вот такое. В свою очередь, Российская Федерация сегодня ночью атаковала Украину 73 дронами и тремя ракетами разных типов. Это были все шахеда 67 дронов удалось сбить над Киевской, Черкасской, Вининской, Кировоградской, Житомирской, Полтавской, Черниговской, Сумской, Харьковской, Днепропетровской, Николаевской областях. Один беспилотник улетел на территорию Беларуси и была сбита одна из трех запущенных противником ракет. Уже завтра большой праздник, 1 октября. Празднование дня вооруженных сил Украины, поэтому покрова все это завтра будет отмечаться, поэтому вполне возможно, что противник завтра может предпринять очередную крупную ракетную атаку. Но, впрочем, неоднократно противник демонстрировал о том, что он не действует линейно. И, например, в те дни, как День независимости Украины, когда таких атак ожидали больше всего, он их не осуществлял, а осуществлял там несколько днями позднее. Поэтому вполне возможно, что это произойдет именно не 1 октября, а 2-3 тем не менее нужно быть готовым к, и не, к возможным объявлениям воздушной тревоги и ни в коем случае, конечно же, их не игнорировать. Противник накануне также нанес очередные удары по Харькову и Запорожью. В частности, по Запорожью был нанесен очередной удар российскими кабами. Всего их прилетело не менее десяти. Об этом заявили представители запорожской военной администрации. И мы видим на сегодняшний день, к сожалению, противник расширяет свои возможности применения управляемых авиационных боеприпасов, которыми он начинает бить по крупным э, украинским городам. Теперь это уже э, становится реальностью не только для при прифронтовых городов, не только для полосы э, зона боевых действий, но, к сожалению, и для тех крупных населенных пунктов, которые находятся э, на некотором удалении от линии фронта все это усиливает необходимость увеличения и плотности увеличения плотности системы ПВО увеличения количества авиационного парка способного противодействовать подобным варварским атакам и именно очевидно этому был посвящен в значительной мере визит президента Зеленского в США и также мы знаем о том что готовится на 12 октября встреча Зеленского и Байдена которая пройдет на территории Германии контактной группы по обороне Украины, на которой будут присутствовать лидеры западных стран, на которой будут обсуждаться э, те вопросы, которые были решены в значительной мере в ходе визита Зеленского в Соединенные Штаты. Как мы знаем, сам визит не прошел гладко, он сопровождался значительным количеством скандалов, в первую очередь э, внутриамериканской повестки, в очередной раз Украину втянули в обсуждение, я уже рассказывал, э, это уже, скажем так, новость устаревшая, не будем к ней возвращаться, но тем не менее, спикер Нижней палаты Конгресса Майк Джонсон потребовал отставки посла Украины в США Оксаны Маркаровой в связи с тем, что якобы она не пригласила представителей Республиканской партии на встречу Зеленского в Скрентоне, штат Пенсильвания, крупнейший оружейный завод артиллерийских боеприпасов которая производит оружие, которое полностью идет для закрывает потребности вооруженных сил Украины, туда не были приглашены представители республиканской партии. Ну, очевидно, что это имеет прямое отношение начавшейся президентской кампании. Это дело не имеет отношения к украинско-американским украинско отношениям. То есть здесь прямая коннотация, связанная с американскими выборами Украину. Попытались и, к сожалению, смогли втянуть в эти внутренние разборки. Тем не менее, переговоры, которые прошли и в Белом доме, и с кандидатами, в президенты Камалы Харрис и Дональдом Трампом показали как наличие определенных проблем, так и дали определенную надежду. То, что мы знаем сейчас по возможной администрации Камалы Харрис в случае победы, ну, очевидно, что здесь ключевое место займет ее советник. Он, очевидно, станет советником по безопасности Вилл Гордон. Человек, имеющий большой дипломатический опыт и которого наши контакты в Вашингтоне называют таким вот уверенным профессиональным бюрократом. То есть нет сомнений в том, что он сможет продолжить курс нынешней американской администрации Байдена. И он считается более даже системным игроком, чем Джейк Салливан, нынешний советник президента Байдена по вопросам национальной безопасности. Салливан и Блинкин, вероятнее всего. В таком случае не сохранят свои места. Вот ведется дискуссия относительно того, кто их сможет заменить. Вот, в частности, один из возможных кандидатов на место госсекретаря. Это может быть э, нынешний директор ЦИРУ Бернс. Ну, впрочем, на этом не останавливается. Джош Шапира, губернатор Пенсильвании, также один из тех политиков, который займет очевидно высокий пост в администрации Камал Хайс в случае, опять же, еще повторю ее победа. Однако ситуация с выборами в США остается неопределенной, очевидно, будет оставаться такой до самого момента 5 ноября. Явного преимущества не имеет ни один из кандидатов. Определенная позитивная динамика, которая наблюдается у Камал Харрис, и которая дает ей небольшой отрыв в пределах 2% находится в рамках статистической погрешности, поэтому объявлять ее уже заранее победителем этих выборов было бы глубокой ошибкой, хотя понятно, что ее шансы на... Данный на данный момент выглядит возможно несколько лучше, чем ее оппоненты, однако Дональда Трампа списывать нельзя со счетов, он неоднократно демонстрировал скрытые резервы своих голосов, в частности голосов против истеблишмента, эта тенденция была особенно очевидна на выборах 2016 года впрочем, и 20-го, и уверен, сохранится и сейчас. В 2024 году я был в Соединенных Штатах в момент первого избрания Трампа, прекрасно помню эту кампанию тогда, и хотя его оппонентка Хиллари Клинтон смогла взять физически больше голосов, тем не менее выбор она проиграла из-за особенностей американской избирательной системы. Так что может оказаться так, что один из кандидатов наберет больше голосов, однако он проиграет коллегию выборщиков впрочем останавливаться на американской системе избирательной очевидно сегодня мы не станем я поговорю об этом ближе к дате выборов ближе к 5 ноября думаю мы посвятим этому сразу несколько эфиров И вот сегодня все-таки необходимо разобраться с итогами визита кроме того что Украина получила очередной крупный пакет американской военной помощи на сумму 5, свыше 5 миллиардов долларов. Очевидно, что сейчас необходимо разобраться с деталями этой военной помощи, то, что американцы включили туда, в частности, управляемые авиационной бомбы JSOW с радиусом действия свыше 100 километров и массой свыше полутонны. Которые отдельные военные специалисты называют аналогом крылатых ракет Это не совсем корректно, но тем не менее Также не забываем о том, что Соединенные Штаты передали Украине управляемые авиационные боеприпасы Которые аналогичны тем, которые использовались в частности армией обороны Израиля Для уничтожения главаря на Срлы. Его уже гибель окончательно подтверждена Я записывал об этом отдельное видео Таким образом, несмотря, скажем, на все трудности и переговоры, особенно с э, Дональдом Трампом, которые поначалу оказались сорванными, но были спасены в последний момент, э, Дональд Трамп принял Просьбу Зеленского об этой встрече и переговоры пришли в Трамп Таура в Нью-Йорке в пятницу ну, Это было достаточно давно, я думаю ключевые пункты этой встречи вам уже прекрасно известны Я бы обратил в первую очередь внимание на достаточно ну, скажем, напряженный климат этих переговоров И то, что Трамп делал очередные комплименты в адрес о России, в частности, он заявил о том, что у нас есть очень хорошие отношения с Зеленским. И, как вы знаете, у меня очень хорошие отношения с президентом Путиным. Думаю, что если мы победим, разрешимся очень быстро. На что Зеленский ответил, надеюсь, у нас с вами отношения лучше. На что Трамп тут же отшутился, для танга нужны двое. It takes two for tango. Таким образом... Трамп не дал окончательные ответы на вопросы, которые волновали многих, уверенных в Америке, и в Украине, и во всем мире. Он во многих случаях ушел от окончательного ответа, однако Зеленский смог обсудить с ним свой план победы, план победы, который, как писал об этом Wall Street Journal, был принят достаточно прохладно. В Вашингтоне, однако, здесь не стоит забывать Тоже, что администрация Байдена накопила значительное количество претензий к себе со стороны конгрессменов и сенаторов, в первую очередь от Республиканской партии, но ну и в том числе и демократов. То же самое, Wall Street Journal пишет прямо, обвиняет. Ну, понятно, Wall Street Journal ⁇ это правое издание. Оно не симпатизирует нынешней администрации, но, тем не менее, это влиятельнейшее издание. Так вот, Wall Street Journal пишет о том, что Байден прямо обвиняет, не выполнил свое предверное обещание. Он засекретил документ о стратегии помощи и предоставил план победы Украины в Сенат с опозданием в несколько месяцев, тогда как он был предусмотрен, он должен был подан в течение 45 дней. Стратегия помощи должна была быть предоставлена в течение 45 дней. вот, также Wall Street Journal пишет о том, что Белый дом медлил с предоставлением видов, отдельных видов вооружения, не предоставлял его в необходимом количестве и э, также обвинил администрацию Байдена в застое на поле боя, которое ставит под угрозу дальнейшую поддержку Соединенных Штатов. Э, как пишет Wall Street Journal, типично для Байдена документ полностью засекречен. Законодатели республиканской партии призывают администрацию обнародовать несекретную версию, как было предусмотрено Конгрессом, чтобы общественность могла освоить и обсудить ее преимущества. Однако никто не рассчитывает, что Байден обнародовал этот план до 5 ноября, до даты америка, американских президентских выборов, таким образом оставив разрешение этой дилеммы следующему президенту либо Харрис, либо Трампу. Ну, в случае с Трампом он точно не будет нести никакой ответственности, поскольку он всегда откажется. Он за это о том, что это план, который был написан его предшественником, демократом, и естественно, он, как республиканец, ответственности за него не несет. Тем не менее, Wall Street Journal обвинил в том числе и Харрис, назвав ее соучастницей перечня запутанных полумер Байдена. Вот так написала Wall Street Journal. Ну, а в свою очередь, говоря о плане победы, глава офиса Зеленского Андрей Ермак заявил о том, что план победы будет представлен публике, однако отдельные его положения будут засекречены, как заявил Ермак. Все что становится публичным, слышит не только в стране, это слышит враг, поэтому, безусловно, некоторые детали плана закрыты. Как вы знаете, важна реализация этого плана, увидеть на вражеской территории и увидеть в результатах, в победах наших военных. Как известно, об этом писало издание The Times, план Зеленского включал в себя четыре пункта и пятый непубличный, то есть четыре публичных, о которых упоминалось, и пятый, который касается завершения войны. Четыре пункта. Это был гарантия безопасности страны Запада, аналогичная гарантиям НАТО, запрос о специфическом вооружении, финансовая помощь для восстановления экономики и продолжение операции ВСУ в Курской области. Таким образом, нынешние переговоры, которые пошли у Зеленского в Вашингтоне, сложные, повторю, тем не менее надо отдать должное украинской делегации, которая осталась на один дополнительный день для того, чтобы провести переговоры с экс-президентом Трампом. Специально для этой цели этот визит был продолжен. Это экстраординарная мера, тем не менее необходимая, очевидная и оправданная она частично достигла своей цели, достигла своей цели, частично, еще раз повторю, в первую очередь из-за того, что Трамп не дал четких ответов на многие вопросы, которые от него хотели, ответы на которые хотели услышать и в самих США, и в Украине, и в Европе. Ответов он этих не дал. Но частично было достигнуто, по крайней мере, Зеленский заявил о том, что Трамп пообещал ему помощь и поддержку Украины после выборов в случае его победы. В чем будет заключаться эта поддержка, в каких объемах, опять же, это не раскрывается. Однако Трамп, как минимум, это заявление не опроверг, что уже, согласитесь, не мало. Ну и, наконец, обещанная статья в британском The Economist, которая, еще раз повторю, в оригинале называется «Война идет плохо», «is going badly», в плохом ключе, не в том направлении. Украина и ее союзники нуждаются в смене курса. Очень критичная статья, которая готовилась редакции, то есть это так называемый editorial. Вот статья, которая говорит о том, что необходимо срочно вносить изменения Украине и союзникам из-за того, что Россия наращивает свое наступление на востоке, в частности на Покровском направлении, несмотря на высокие потери, которые несет российская оккупационная армия. За Economist говорит о том, что России удалось уничтожить значительную часть украинской энергосистемы, люди устали от войны. И эта усталость, что уже всего наступает и за рубежом. При этом, независимо от того, кто станет победителем выборов, Трамп или Харрис, единственная надежда на сохранение американской и европейской поддержки, пишет The Economist, это новый подход, который начинается с того, что лидеры честно заявят всем, что для них означает победа. Журналисты также говорят о том, что есть несколько способов добиться перелома войны. Первое – это убедительно решить Россию перспективы продвижения на поле боя, что покажет э -э, россиянам э -э, тщетность новых больших наступлений. Э -э, это потребует, тут же пишет экономист, увеличения военных поставок в Украине, в частности, ракет большой дальности, систем ПВО, и Украине необходимо продолжать наращивать собственное производство оружия. Второй способ, пишет издание законами, сделать оборону Украины более близкой к реальности. Украине нужно присоединиться Ее нужно пригласить к вступлению В НАТО уже сейчас При этом это потребует прямого заявления Байдена о том, что гарантии статьи 5 Не будут распространяться на временно Оккупированной территории Украины И о том, что Украина не будет Размещаться на своей территории Иностранные военные базы Все это приведет к серьезному увеличению рисков Однако Это Должно отпугнуть Путина, поскольку Путин заявляет, что видит Запад своим врагом, и ошибка э, думать в том, что если оставить Украину на произвол судьбы, это сможет принести нам мир. Пишут журналисты британского издания. Кроме того, твердое обещание членства Украины в НАТО поможет Украине и президенту Зеленскому э, заявить о победе, э, о том, что целью войны будет э, завершение э, войны будет построение сильной украинской экономики, сильной военной машины и дальнейшее сдерживание России. В свою очередь, НАТО получит несомним, несомненную выгоду от присоединения украинских вооруженных сил, а также от украинской военной промышленности, которая будет увеличивать объемы производства, поскольку поражение Украины, пишет за экономист, будет намного хуже для всех. Очевидно, что такая алармистская, назовем ее так, статья издания «За достаточно сдержанного обычно в своих комментариях, является попыткой подтолкнуть. будем говорить так, попыткой весьма маловероятной, что она подтолкнет администрацию Байдена на шансы на то, что Украина получит шансы вступления в НАТО в ближайшее время. Будем говорить, а нет, тем более следующий саммит НАТО пройдет только в следующем году. Очевидно, до этого пройдет слишком много времени, и Байден не решится делать подобных заявлений, поскольку это не в традициях американской политики, и должен делать уже следующий президент США, им точно не будет Байден, поэтому это должен будет сделать следующий лидер Америки. А пока нам необходимо ждать уже 12 октября, через две недели очередного раунда важных переговоров, пройдут в Германии. Напомню, с участием президента Зеленского и Байден там будет где будут обсуждаться конкретные пункты военной помощи со стороны союзников для Украины. Вот такой у нас анализ, друзья, общий достаточно и детальный всех этих самых переговоров, сложностей, закулисных моментов, которые необходимо также учитывать, они очень сильно будут влиять на темпы предоставления помощи, их объемы, в том числе и окончательное решение. Не забываем сложную ситуацию. Сейчас в Европе усиливается и левое, и правое настроение. В Австрии побеждает ну, в результате последних парламентских выборов партия Свободы, которая основали бывшие, кстати, члены НСДП в этой стране, в Австрии. Центральная Европа явно дрейфует не в нужную для нас сторону. Очевидно, это еще не все плохие новости, особенно учитывая свежие результаты выборов в Европейский парламент. Да и, собственно говоря, и в Германии местные выборы нас не сильно порадовали, и выборы во Франции, где высокие результаты во всех этих странах получают, еще раз повторю, партии, выступающие за немедленный мир на невыгодных для Украины и для Запада условиях. Спасибо, друзья, за просмотр этого видео. Подписывайтесь на канал, лайкайте, ашайте, комментируйте трансляцию, не забывайте рекомендовать видео друзьям и знакомым. Спасибо всем партнерам, спонсорам канала за вашу неоценимую помощь. Біргіді себе, друзі, слава Україні, слава ЗСУ, слава українському спецназу. С вами був майор українська армія Тарас разберезовіць. До нових встреч. Пока-пока. Підпишіться на -пока. канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.